Злая великанша и двое малых. Сказка. В одном краю жила злая великанша, людоедка, в глухом лесу. Стали люди пропадать, и дети, и взрослые. Кто за грибами, ягодами пойдет, кто порыбачить, там река недалеко была. Стали мужики по многу собираться. И с чем кто может в лес ходить? Кто с топором, кто с вилами? А поймать не могут. Вот жила там Марья в всех краях. Все к ней за советом ходили. Так и звали ее Марья Мудрая. Собрался народ и пришел к ней за советом. А она говорит: «Я помогу вам изловить злую великаншу. Поймайте мне двух зайцев, сшейте им штанишки да рубашки красненькие и каждого в отдельный мешок посадите». Сделали, как Марья велела, а она наказывала: «В лес не ходите, пока не скажу». Пошла в лес, разожгла костер огромный и ждет. Вот учуяла великанша костер. Костром пахнет. И пошла на запах. Видит, Марья сидит. Налетела, хотела сожрать. А Марья говорит ей: «Ты такая огромная и такая сильная, а я тебя сильнее». Засмеялась великанша, что деревья попадали. А Марья говорит: «Ну, со мной тебе не справиться. Справься с сынком с моим старшим. Коль догонишь и съешь, то, может, и меня силишь». Выпустила Марья зайчишку в штанишках и рубашке. Он наутек, а великанша весь день за ним бегала, да так и не поймала. Пришла к костру голодная да уставшая. А Марья ей говорит: «Ну, раз со старшим не справилась, то с младшим точно справишься». И выпустил еще одного зайчишку в красных штанишках. Побежала великанша за ним, злая да глупая, весь день бегала, одни штанишки мелькали перед глазами, а поймать не смогла. Приползла она к Марье, а Марья костер еще больше разожгла, а великанша уже говорить не может. «Ну что, не смогла ты победить моих двух малых? Куда тебе со мной тягаться?» Взяла большую горячую ветку и подожгла великаншу. Та пыталась встать, да сил не было, так и сгорела. А Марья не силой, а умом и мудростью великаншу людоедку победила. И стали снова дети за брусникой в лес ходить. Взрослые по грибы, на рыбалку. И Марью все благодарили. И гостинцы ей приносили, кто бруснику, кто грибы, кто чем мог, ей помогал. За доброту и мудрость. Вот такая сказка.